Металл уже, ну, скоро будет. Залезть. Покажи. Видно, видно. Молодец. Я говорю, что понимаешь. Ну, да. Без карандашей, без скотчей, Без циркуля. без циркуля, без кривой линейки. Да. Без профильной. Идеально ровный кат. Так делать. Скрытая реклама. Последний заход.
Панфлов. 5 Панфлов. Вот если можно Конечно. поближе, там вот глянуть, пор практически нет. Да не видно То есть нифига. для этого чем меньше лишних движений, тем быстрее выполняется работа. Так бы я еще мазал поры, еще по 3 раза перетягивал. Сколько ты раз мазал вообще шпаклевку? Я мазал 3 раза. 3 раза. Без, Один раз без по, шлифов. по локальным без шлифов, по локальным по вмятинам рихтованным и 2 раза полностью, потому что рихтовка была симпатичная и пришлось зону обтягивать стекло. Рисок машинкой по шпаклевке не ходил, вот. Поэтому риск сбиваем 400-кой, потому что только краску машинкой я пройдусь, чтобы убрать риск с краски. Тут чем будешь курить? 400-кой, здесь уже все вышкурено. Ага. Все ровно, без перепадов, без... Вот этот металл, что торчит, он настолько гладкий, что даже рукой не чувствуется перепада. Он визуально виден, но ощутить его рукой практически нельзя. То есть 2 слоя грунта достаточно для того, чтобы все было просто великолепно. Ну, вот, в принципе. На все про все ушло на подготовку 2,5 часа вместе со шпаклевкой и шкуровкой. То есть мы сэкономили достаточно большой промежуток времени для отдыха, Пиво, вот. и всего самого наилучшего. Ну что, уже покажем, когда будет покрашено, в принципе. А так все отлично. Там Ни одной рисочки. Прекрасно. не, ну, то, о чем говорилось, понимаешь? 2-3 раза мазнули, 1 раз вышкурили, загрунтовали и покрасили. Не мажем ни 5 раз, ни 6 раз, ни пор, ничего. Главное тоненько, красиво перемазать, не тратить время. То есть 2,5 часа, деталь готова. Загрунтовал, лампой высушил, вышкурил и покрасил. О, Если бы не остальные детали, то сегодня можно ее было и выкрасить. да. Потому что у нас есть вайбер,